Именно поэтому, если самочувствие терпимое, то важно температуру до 38,5 градусов не сбивать, а позволить организму поднять на бой с захватчиком как можно больше своих собственных защитников. А исследований о бесполезности таких же, но поступивших извне, интерферонов проводится все больше по всему миру. Вот ученые из Университета Южного Иллинойса доказали, что не имеет смысла закапывать фероновые препараты в нос. Авторы пришли к выводу, что назальные интерфероны были неэффективны для лечения простуды. И проглатывать их аналоги в таблетках. Они не усваиваются нашим организмом, потому что чувствительны к ферментам пищеварительного тракта, то есть просто разрушаются в желудке. Единственная форма, в которой интерфероны могут помочь – инъекции, у которых, увы, есть серьезные побочные эффекты.